Так или иначе, хотим мы этого или нет, но пока, Михайлович, мы живем, живет страна под названием СССР. Василий Денисович Шнур, прекрасный человек, один из лучших русских воинов, с которыми мне посчастливилось встретиться, говорил, что в Косово пиндосы при боевом планировании слушали только наших и себе. Остальные воюют по бумажкам, а наши воюют от души и песни пишут. Я хочу сейчас спеть песню, которая родилась совсем недавно. Я выпустил диск, непонятно зачем, под названием «Служу Советскому Союзу». Эти слова говорили, когда мы делали что-то хорошее, а потом нас за это хвалили. Не потому, что мы хотели построить коммунизм или кого-то затирать, а потому, что это слова, которые в моей душе обозначают однозначно что-то правильно сделано. И горные лыжи наши – это тоже Советский Союз. Совок, как его презрительно называли раньше, а вообще-то это великая страна, которую все боялись. И поэтому так, видимо, ее сейчас гнобят. Но я не собираюсь кого-то низвергать или что-то кому-то доказывать. Я сегодня просто показываю песни, которые написал благодаря вашим словам, вашим поступкам и вашему вниманию. Поэтому эта песня тоже, ребята, ваша. И прошу меня понять правильно. Она тоже карнавальная. Служу Советскому Союзу.